Яна Киза. И сегодня мое второе кулинарное шоу. Шоу Трумана, так сказать. И мы будем готовить кекс в кружке. Если у тебя есть чистая кружка, нужно ее конденсовать. То есть использовать. Для этого для кекса в кружке мы берем муку, хорошую муку, классную. Там как кокаинчик, целых 2 ложки кокаина. 2 ложки муки, с горочкой 2 ложки. Одно яйко. Давай. Яйцо, мать его! Берем яйцо и хуячим ножом прям рядом с кружкой, смертельный нож. Да, хорошо пошло. Короче, вот так вот ебашим. Видите? Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Маленький. Еще масочка такая. Крем для рук, бархатные яйца. Офигенно помогает. Не липнет, хорошо? Потом добавляем 1 ложку Несквика. Шоколадное безумие, мать его. Берем. Берегите природу, мать вашу. Месиво получается. Прям сладкое вкусняшка. И ставим эту бубуйню, вот эту вот, ровно на 4 минутки. Вау! Ставим на 4 минуты и 10 секунд. Не забываем про 10 секунд. Ждем. Интересно, что у нас получилось в итоге? Итак, давайте сейчас наших мальчиков покормим. Давай, угощайся. Давай. Опа. Ну как оно? Ну как оно? Я не знаю, что сказал, но мне кажется, ему нравится. Нет, пойму не так кажется. Давай. Запей. Вкусно? Да еще очень